Одну дуже всі чекають. це коли ми об'явимо переможця за рейтингом, але це в самому-самому кінці. ще залишився останній урок. Так, у нас є ще один урок, який має нам зараз розповісти дядя Вітя. Тож ми його запрошуємо, Вони також під оплески, то ви ж підповідати. Коли сюди виходить дядя Вітя, то це ні до чого хорошого не приводить. Він буде казати, що вже не... кінець. <кхів> дорогі друзі, я дуже такий тонко сльози, але мені хочеться всіх вас привітати. І хочеться подякувати вам за те, що ви сьогодні прийшли. Ну, я до батьків, до, до бабусів до, до дідусів. Я хочу подякувати за вашу довіру, що ви довіряєте своїх дітей внуків нам. Хочу подякувати за кожну гривню, за кожну картоплину, яка сюди прибула, і ми мали чим годувати наших дітей, я не кажу ваших, бо вони наші. Як то колись писалось на білбордах, що чужих дітей на дорозі не буває. Тоді ці діти вони стали наші. Я знаєте, я дивлюся на них, якими вони прийшли сюди, особливо старша команда. Знаєте, от вони прийшли такі. Зажаті, ніхто нічого не, не, не співають, вони нічого не хочуть. такі от ходять. Я дивлюся, зараз на них вони стоять, вже руками машуть, співають. І це дуже, знаєте, так, дуже-дуже чудово. Хочу подякувати також за коментарі, які були там в Фейсбуці, за, за вашу підтримку. Для нас це дуже цінно. І дякуємо вам за це. Я хочу запитати вас, вам гарно було видно тут по телевізорі? Ну да. хто каже ні? Нет. Нет. За цей табір ми вбили три, три відеопроєктора. Ні, да? не було. Ну вони просто вбиті. І <реш> телевізор, який є, він трошки маленький. Тому ми відкриваємо збір на великий такі. двухметровый телевизор. Знаете, когда вышла старшая команда и заспевала песню «Небо, небо, небес, путь туда через крест». И знаете, как раз вот это касается той темы, о которой я хотел бы сегодня говорить. Во время детского и подросткового лагеря наши, наши дети проходили одну и ту же самую тему, которая называлась Божья формула. Ну, на подростковой форме формуле было, на подростковой программе было на две темы больше. Ну, они же тоже больше и два дня, они, на два дня они были больше здесь. Меня очень порадовало то, что дети, которые были на первой смене, они так плавненько-плавненько, хитренько-хитренько внедрились, короче, в подростковую смену. Знаете, мы сразу думали, брать их, не брать. Думаю, будет им интересно, не будет интересно. Было вам интересно на второй смене? Да! А сколько вас тут затесалось в наши ряды? А ну, да. поднимите руки, те, которые были на первой, смене. Я был на первой смене. Хитрецы, а? А что ты, Дима, ты что на первой смене был? Да. Что за ты был? Назад. Точно? Ребята наши, они проходили здесь такие темы, как быть мужественным, как быть успешным, как быть богатыми душой, и как быть неуязвимыми и все вот эти качества, как их можно приобрести в бой. Я уже на той смене говорил, они употребляли тут различные эликсиры, кому они такие вот подорванные, это вот такие невеселые, правда, вчера или позавчера заходил к этой бабушке, говорю, ну как он? Говорит, пришел на кровать и, и все. Мы старались, чтобы они были здесь без, без телефона. Ну, конечно, это поколение очень тяжелое, но большинство все-таки старались быть без телефона, жить неделю нормальной жизни. И та тема, которой мне сегодня предложили поделиться, она называется эликсир бессмертия. Как жить вечно. Во все времена люди мечтали о том, как бы жить вечно. Особенно богатые люди. Они просили, чтобы их заморозили, чтобы как-то там свое ДНК куда-то откладывать, чтобы там через какое-то время проснуться и жить вечно. Но мы знаем, что Бог сказал людям всем положено однажды умереть, а потом что-то есть все люди должны умереть. Э -э, ну как вы знаете, вроде тема бессмертия тут вышел и говорит о смерти. Э -э, мы когда были маленькими, ну, вот наше поколение, нам рассказывали сказки про Кощея бессмертного, рассказывали, что там были какие-то травки, какие-то таблетки, которые люди принимали и жили вечно. Да, потом там иголочку нужно было сломать, и, и человек умирал. Как же жить вечно? Можно, возможно ли вообще такое? Я хочу прочитать один текст из Библии, это из сегодняшнего урока, который дали мне. Это Луки, 16 глава, с 19 по 31 стих. Некоторый человек был богат, одевался в парфиру и весом, каждый день пиршествовал блистательно. Был также некоторый нищим именем Лазарь, который лежал у ворот его в струпе и желал напитаться крошками, падающими со стола богача, и псы приходя лизали в струпе его. Умер нищий и отнесен был ангелами на Авраамова. Умер и богач, и похоронили его. И в аде, будучи в муках, он поднял глаза свои, увидел вдали Авраама и Лазаря на лоне его, и возопив, сказал, «Отче Аврааме, умилосердись надо мной, и пошли Лазаря, чтобы омочил конец перста своего в воде и просладил язык мой, ибо я мучаюсь в пламени всем. Но Врам сказал, Чада, вспомни, что ты уже получил доброе в твоей жизни, а Лазарь злое. Ныне же он здесь утешается, а ты страдаешь. И сверх всего того между нами и вами утверждена великая пропасть. Так что хотящие перейти отсюда к вам не могут, так же и оттуда к нам не переходят. Тогда богач сказал, прошу тебя, отче, пошли его в дом отца моего, Ибо у меня пять братьев, пусть он засвидетельствует им, чтобы и они не пришли в это место мучения. Авраам сказал ему, у них есть Моисеи и пророки, пусть слушают их. Он же сказал, нет отче Аврааме, но если кто из мертвых придет к ним, покаяться, Тогда Авраам сказал ему, если Моисеи и пророков не слушают, то если бы кто из мертвых воскрес, не поверит. Библия говорит о том, да и все мы с вами знаем о том, что жизнь человека... 70, при большей крепости 80 лет, а потом наступает смерть. Но все ли за этим? Да, тут вынесли на цвинтер, закопали, накидали 2 метра земли, и на этом все? Или что-то есть дальше? И вот эта история, она говорит, что было два человека, богатый и бедный, или даже не бедный, а нищий, и вот один умер, и второй умер. И сказано, что одного похоронили, а второй был отнесен на лона Авраама. Или, как мы говорим сейчас в рай. Куда попадает душа человека? Очень важно. Очень важно это знать. И...